Всем привет, друзья! Пришла посылка. Заэкспресса. Стоим и С. Пришла посылка посылки. Ну я заказывал силикон. Сейчас мы поднимемся. Все упаковано вообще. Коротше, прийшли це німбли. продавець відправив відправ. німбли в тому кольорі, в якому я її заказував. Дякую. В упаковці 10 штук і за упаковку я заплатив 345. в долларах. Это и в размере 65, и они, насколько я помню, они плавающие. Плавающий силикон, ну это я проверю, в двух колерах, и они двухцветные. Обалдеть, я вам скажу, шик. Думаю, що щука за Мой Мої гарні окуняра теж. Обалдеть, а запах? Запах креветки, походу. обалдеть. Ну, не солені. Не солені, але мне подобається силикон мягусенький. Ну, и плавающий. Короче, отключусь, я приду по воду брат. Короче, принес воду, друзья. ца плавающий силикон. Короче, Реально ли? 65-ка ческики Короче... Без усов реально 65-ка. Там, по-моему, сороковка еще А силикон реально, друзья, плавающий. Обалдеть. Я его туда, поняла. А вин обратно. Забалдеть. Супер, я вам скажу. Короче, друзья, Посылание я оставлю в описи А вам, друзья, дякую за просмотр. Слава Украине и героям. Пока. Пока.